поставь туда. Тимур, игроков, Коля, игроков, Макс, игроков. Вань, с кем ты, Вань, с кем? Выгоняй Худякова, скажи ему голосом, чтобы он вперед шел. Коль, что хотел сделать, Коль? Коля, что хотел сделать? Тимур. Тимур, у тебя уже ушел игрок. Тимур, крути на головой. Коль, ну принимай мяч, сейчас бежишь. Назад. Гол бросаешь, середина, иди. Коль, ну ближе, ей, Коль. Коля ближе к своему, Коля ближе к своему. Тимур, вот, твой, Юрий, Глеб. 5-0. Глеб, да там некуда держать. Макс, сам бей! Не бей сам! Он не решал. Макс, середину сразу, четвертый. Вань, прими себе мяч, иди, прими, опусти. Ближе, иди!
Тимур, активней, давай. Шире, Коля. Смена, давай, меняй. Пауза, Коля. Пауза, Коля! Смена. Что? Саш, край, держи. Низ. Низ. Коль, ты назад не сыграешь, что вылез, просто вылез. Алексей, включайся, включайся. Серафим, если ты будешь пешком ходить, ты не получишь ведь мяча, вообще никак. Серафим, скинь! Скинь, да быстрее! Сохрани ты мяч, большой, бить в них. Коль, ты много раз ударишь вперед, просто вперед. Води, Ром, води. Ваня, нога.
Окей, ну. Трофим, середина, спина. Куда опять бежишь? Трофим. Трофим, опять в него мяч, ты что делаешь? Да, ширина, да. Ашот, падай, свои, назад, падай, назад. Пауза, смена. Кати, право. Ваня, ну 2 касания максимум. Вань, куда в середину ты лезешь? Там все скопление игроков. Ой, со своим, да. Иди, Глеб, иди. Ну, открывай, дай. Тимур, давай. Глеб, открывай. Дом есть. Беги дальше. На, Коля. Поставь лицом. Кто? Макс, лицом. Поле есть. Макс, подскочи чуть, наоборот, подскочи. Поставь, да. Нет, Макс, вниз, нет. Макс, с кем ты? Жирнов! На мяч, Макс, на мяч.
игроков. Тимур. Макс, выходи в середине. Макс, выходи. Тимур, тебя справа игрок. Тимур. Оль, за спиной у тебя уже игрок. Лев, назад, падай. Тимур, вперед. Худяков, ну выдвиньтесь к игроку. Смотри на кухню. Двигай, Глеб, двигай. Где, Коля, забирайте игроков, Коля. Вань, с кем? Максим, с кем? Вань, ты забирай, Вань. Максим, ты куда ты идешь? Ну где игрок? Куда ты бежишь? Ты вообще куда? Это Жирнов. Кого, Максима? И я поменяюсь с вами. Ну иди, Марк, за ней иди до конца. Давай, смена. Николай Андреевич, это все? Быстрей. Останови, один. Назад, падай, игроков своих. Пошел. Алексей, Жирнов, Рома, Саша, вы опять одни. Когда мы запомним? Да, третий, да. Да, Серафим, середина. Да, не надо бежать, давай, подача, для середины.
С кем? Шире. Как тебе передачу сделать?